Коли ми кажемо, дивіться, про цей пункт що спочатку пропонувалося скоротити чисельність Збройних сил України, начебто, якби переписали переписала цей пункт, і вона буде, вона буде збільшена, які тут для нас ви бачите ризики в плані скорочення військ. Ніяких я ризиків не вижу, тому що цифра, яку обмежили українські війська в першому варіанті 600 тисяч, вона дуже велика. А тепер вже вона, вона непомірно більша для такої країни, як Україна. То есть, э, ну, это, это речь идет о численности мирного времени. Это не резервисты, это те, кто строил. Вот, а резервистами могут быть все мужское население и женское население Украины. То есть, э, резервисты не могут быть ограничены. Так вот, э, 600 тысяч для менее чем 40 миллионов страны – это огромная цифра. Это, ну, практически столько, сколько была армия. В Советском Союзе, если пропорционально взять, у абсолютно милитаризованной, милитаризованного государства. Вот. При том, что э, у советской армии это основной, э, основная масса людей была э, э, призванная молодежь, вот, то у нас как бы это будет контрактная это будет степень милитаризации, которую экономика не потянет. Либо будет какая-то нищенская зарплата и нищенское обеспечение в армии. А это тоже неправильно. Вот. Мы заинтересованы сохранить лучших людей в командном составе, чтобы воевать, если не дай бог, понадобится в следующую войну, и у нас было качественное командование, а не такое, которым, с которым мы вынуждены воевать эти четыре вот года. Потому что я вообще поражаюсь, как мы с каким качеством командования действительно выгребли эту войну. Вот это одна из вещей, которые надо будет учесть при военном строительстве. Надо сделать так, чтобы в армии остались лучше. И прекратить практику отрицательного отбора. Исключить ее. Для этого армия не должна быть большая, но должна быть хорошо снабжена должны быть э, командиры, э, которые могут масштабировать себя в командиров более высокого уровня. Ну, грубо говоря, чтобы комбат мог стать комбригом сразу. Комбриг мог стать командиром корпуса, там, или командиром дивизии. Там, россияне масштабировали дивизии, например, свои бригады. Вот. А мы там что-то наклепали кучу всяких бригад, которые там как-то сводим корпуса, но ну, такое, это называется перемещение кровати. Как что в анекдоте, да? А персонал все тоже. Перемещение кровати сильно на бизнес не влияет в позитивную сторону. Поэтому там вот эти споры, корпусная, дивизионная система, я прям читаю и умиляюсь. Но это вы спорите, куда какую кровать поставить. Вот. Но пока у нас вот тот самый персонал находится на вершине управленческой пирамиды в армии, качество не поменяется. Зовите это корпусами, дивизиями, бригадами. Там, я не знаю, придумайте новые названия. перейдите на сотни, там, знаю, легионы. Это ничего не поменяет, пока люди не поменяются, которые э, занимаются управленческими процессами в армии. В общем, меня не пугает. Я думаю, что и 400 тысяч это много для украинской армии. Э, я виду армии э, мирного времени постоянного состава, но вот э, резервистов э, может быть и несколько миллионов, вот это вполне, я как бы за такую модель, как израильская армия, как швейцарская армия в лучшие годы, вот так надо делать, а не какую-то громадину городить, поэтому 600 или 800 тысяч вообще не имеет значения, как по мне 400 очень много, да и 250 как было до масштабного вторжения может оказаться тоже много, Якщо перейти на нормальну повноцінну систему резервістів як в Ізраїль. Артем, просто якщо дивитися на цей план, до речі, в більшості ну, нагадаємо, що так його готували Віков зять Трампа Кушнір, а також Димитріїв. Так і навіть коли порівнювали там. Знову ж таки, ті витоки, які є публічно, то говорили, що взагалі спочатку цей план писався російською мовою, а потім перекладався на англійську мову. Ну, і такі навіть були зауважені, помітили все це. Ну, тобто, і кажуть, що якщо дивитися на нього, то він більше виглядає, знаєте, як такий бізнес-план, і, і з іншого боку, ну якби більше відстоює якби інтереси саме Російської Федерації. А почому ви считаєте, що плохо штат писався на русском? Это означает о том, что российская сторона в принципе готова к принятию его, раз оно писалось на русском. Да? То есть, грубо говоря, многие положения этого пункта, этого плана согласованы, уже согласованы с россиянами. И надо их не испортить вот этой вот чепухой, которую там сейчас вояют европейские лидеры гоняя туда те пункты, которые Путин не подпишет ни при каких обстоятельствах. Потому что, к сожалению, Европа заинтересована в продолжении войны. Вот. Они делают все, чтобы торпедировать эту остановку боевых действий. Но это категорически не соответствует интересам украинцев. Поэтому то, что там какие-то фразы изначально были написаны на русском языке, как версия там каких-то великих лингвистов. Но меня это не пугает, даже наоборот радует. То есть это значит, как бы этот продукт уже был согласован, продукт я имею в виду как план, уже был согласован с российской стороной, и сейчас в процессе его будут допиливать, чтобы там учесть хотелки господина, ну, скажем так, официальных представителей Украины. Потому что назвать их представителями Украины я не могу, потому что я, у меня большие сомнения, что их личные интересы совпадают с интересами украинцев. И мало того, большое убеждение, что по многим пунктам они расходятся, в том числе в вопросе окончания боевых действий. Так, а яка вероятность, что самый оновленный же так проект может принять тогда российская сторона? Ну да, если они как бы участвовали в создании, что называется, э, драфта, этого договора, ну и соответственно логично было бы с ними в контакте обсуждать изменения, чтобы э, драфт не потерял актуальность для подписания. И тогда этот договор, в принципе, будет иметь шансы на подписание. Артем, такая проблема в культуре, так, оно же остается открытым, потому что в плане Дональда Трампа мова идет про то, что Збройные Силы Украины выходят полностью из Донецкой области, которую они даже не контролируют, и эта зона становится буферной зоною. так. Пізніше з'явилася інформація, що європейський план а полягає в тому, що зупинка вогню, і потім будуть говорити сторони про території. Ну і знову ж таки будуть вирішувати Трамп та Зеленський, як все це, якщо резюмувати стосовно цього пункту, то що з цього може вийти, на ваш погляд? Ну, я вважаю, що у європейців немає права голосу. Вот когда их солдаты будут стоять рядом с нашими солдатами плечо к плечу, ну вот тогда и, и как бы голос у них появится. Э, о том, на каких условиях нельзя заканчивать войну. <coughs> вот. А Трамп в данном случае является медиатором, который пытается найти компромисс, который будет реально приемлем не только там в России и в Украине, но и ему лично, как Трампу чтобы его никто не посмеял там обвинить э, в, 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 в том, что он все слил, и все предал, и все продал, и что это там очередной Афганистан, бегство из Афганистана. Э, вот э, Трамп совершенно точно в этом заинтересован, потому что в отличие от, э, скажем так, наших политиков, у американских политиков там репутация все-таки имеет серьезное значение. Поэтому я не верю вот этим сливам, потому что вот то, что те форматы слива этих договоренностей, ну или, скажем так, драфта этих, этого договора, или меморандума, если быть точным, выписаны так, слиты так, что там отсутствуют пункты в интересах Украины. Они там совершенно точно есть. То есть надергано из контекста только то, что нам всем не понравится. А вот, но совершенно точно уверен, что э, то, что нам понравится, там нам просто не показали, потому что выдергивали вот те люди, которые были заинтересованы в том, чтобы сказать, фу какой Трамп предатель, там агент Краснов там, и все такое прочее. Вот это. Ну, я в эту болтовню не верю. Я ее наблюдаю вот эти последние полтора года. И уже давно пора было разобраться, из кто, и не верить этим всем, скажем так, манипуляциям. Трамп не наш президент, поэтому хороший он плохой, это не наше дело. Но в данном случае его интересы совпадают с нашими. Нам нужно выйти из войны и при этом сохранить со знаменами оружие. Вот и таким образом сохранить свою государственность и свою гибность, как это по-русски я уже забыл. Достоинство. Достоинство, да. И вот это вот главная позиция. А остальное дело в том, что, к сожалению, Запад и в том числе Америка не настроена была нанести военное поражение путинскому режиму по своим причинам, потому что у них тоже есть свои интересы и они отличаются от наших. Вести себя как Байден, типа воюйте вечно, там главное не дай Бог не разгромите Путина. Трамп не стал. Его позиция честнее. Вот. А Трамп, он, что, за уши нас оттянуло от победы в 2022 году, мы совершенно точно должны были разгромить российскую армию осенью 22. -го. Я этому я буду в трибунале свидетелем по этому поводу, как э, с подачи э, Байдена наше руководство слило нашу победу 8 лет 22 вот. то есть нам не дадут возможности разгромить Россию то есть не дадут того комплекта вооружений который необходим для разгрома потому что у Трампа по этому поводу другие планы но в отличие от Байдена он честно говорит, что заканчивайте войну, ребята вот разгромить я вам не дам россиян, потому что это не в моих интересах, не в интересах Америки. Ну, там, в связи там, с э, Тихоокеанской, Китайской, там, этой историей. Вот. Но, как бы, вы заканчиваете, потому что у вас просто люди гибнут, а понта нет. Вам никто не даст их разгромить. Вот. А воевать вы можете это бесконечно, пока вы не кончите.